В городе Кривой Рог, э, жители города Кривого Рога, значит, они организовали э, группу, э, в которой четко распределили свои обязанности. Цель этой группы была завладение денежными средствами э, граждан. Для этой цели, э, еще начиная с 2008 года, они начали создавать предприятия, э, фирмы, э, которые регистрировались официально, могли быть проверены любым желающим гражданином, который собирался с ними э, осуществлять какую-либо деятельность экономическую. Эти фирмы предлагали получить гражданам беспроцентный кредит. Когда гражданин обращался в эту фирму, ему предлагалось получить кредит в одном из банков, в отделении банка, которые располагались в Кривом Роге. Обладая связями в э, этих отделениях банка, они получали информацию, когда, в какой кассе, в каком отделении гражданин получит деньги. И после того, как гражданин получил деньги, делался звонок руководителю этой преступной организации. И они знали, откуда гражданин будет выходить с указанной суммы. На выходе из отделения банка его уже поджидали остальные члены группы. Ну и как по последнему эпизоду, значит, гражданин получив деньги, выходит со своей э, знакомой, их э, выкрадают в прямом смысле этого слова, э, вбрасывают в автомобиль насильно, э, в это время еще там применяют физическое насилие к э, вышеукаженному гражданину, забирают полученные деньги. Ну и в этот раз они были задержаны с поличным э, сотрудниками полиции. При задержании у них было э, изъято оружие, вот, денежные средства. Задержано четыре э, гражданина. Э, возбуждено проладшение по четырем статьям Уголовного кодекса, это мошенничество, разбой, незаконное э, позбавление воли а, там, и э, мошенничество. До этого ими было совершено то, что мы сейчас на данный момент э, уже можем озвучивать, порядка 10, 10 преступлений. И в перспективе эта цифра, скорее всего, дойдет где-то порядка 30. Сейчас просто в процессе расследования нам нужно будет установить, допросить и провести процессуальные действия с остальными потерпевшими. Дальнейшее расследование проходит, устанавливаются остальные члены этой преступной группы, ну и их помощники и пособники в этих заведениях, с которыми они работали.